И всем привет, дорогие друзья, всем с вами снова мистер Фокс. И сегодня мы про... И сегодня... И сегодня у нас, как вы уже поняли... Поняли по названию видеоролика обзор модов. Так вот, как вы думаете, какой мы мод мы будем сегодня обозревать? Конечно же, Dragon Mounts! Что, думали, что я буду обозревать Таункрафт? А нет. Э, так вот. В чем суть... Ну, понятно. Если вы, короче, в чем суть этого мода? Я имею на примере Dragon Mounts. Так вот. Э, все, что вам нужно, э, этот мод... <coughs> Давайте все заново. Этот мод дает э, вам возможность иметь своего дракона мы просто берем яйцо дракона, которое очень легко достать. Когда вы убиваете антр дракона, то в этом на этом портале наверху яйцо. Вы его со соберете и вот делайте с ним вот так. Нажимайте на не на него правой кнопкой мыши и вот он начинает светиться или что и нужно ждать, пока он вырастет. Так вот, мы это ждать не будем и сразу же сделаем вот так. Это у нас он уже вырос и мы можем его приручить. Для того чтобы его приручить нам нужно сырая рыба, и дальше транс, э, седло и ко кость. Вот кость у меня есть. Так вот, берем кормим его. Э, берем кость садим его седло сажа э, ставим седло садимся ну и все смотрите у каждого может быть разное разное управление поставьте такой dragon control видите поставьте такое же самое управление как у меня Готово, готово. Вернуться к игре. И ей, когда вы нажимаете на R, дракон взлетает вверх. Если на H, он опускается. Так вот, это так прикольно смотрится, когда с 5 играю. Вы играете с F5, смотрите. Это... Кстати, вот, таумометр я взял только для того, чтобы вы могли понять, какие, какой дракон. Так вот, смотрите, это у нас э, э, опять 5 нужно нажать и 5. Это у нас, как вы уже поняли, единой дракон. Так. Кстати, если вы на Shift нажмете во время полета, то вы упадете, а дракон так красиво приземлится. Так, сейчас убьем ее, потому что он мне не нужен. Я здесь, кстати, на к этой карте играю с бигсервером. сервером. Так вот, по-чуть-чуть и вот, когда мы его убиваем, он как эндер дракон начинает так по чуть-чуть исчезать и все, его нету. Так вот, дальше что я хочу вам рассказать? Смотрите, есть несколько видов драконов. Это у нас а адский дракон. Это у нас а с -э -э... Это дракон, которого вы уже видели. Дальше мы вырастим э э грязевого. Сейчас может вырастить. Еще немного. Или, э по-моему, да, наверное, будет он. Адульт. Да, вот, это грязевой. Ну, или какой... Ну, не, не важно. Для меня это грязи, грязевой, грязевой, Понятно? И смотрите, этой командой э, можно вернуть его в яйцо. Э, и э, это яйцо можно э, переносить левой кнопкой мыши, но оно не всегда переносится. Ну и просто ударить. Но только чтобы вы знали, у яйца только 12 хп. Так. Так, да, еще есть э, воздушный дракон и э, огняной дракон. И и всё, Вроде. Так, здесь должен быть воздушный у нас дракон. Если я не ошибаюсь. Но будет фо э, этот форестовый, наверное. Да, вот, форестовый. Так, призываем его здесь. Нет, опять форестовый. Ну и чтобы был воздушный дракон, нужно его призывать на горе. А чтобы... Чей этот сун Это ходячий сон? О, ооо Это биг сервера... Ну вы поняли. Так. Это, наверное, тот дракон, который нам нужен. Нет, это ледяной дракон. Сейчас сделаем немного повыше. И последний блок оставим. Так. Это... Нет, это уже будет не тот дракон, который нам нужен. Давайте сделаем немного побольше эту площадочку. Оп. Ну, Она что, тупое. Уже три таких дракона. Ну, воздушный я, наверное, не смогу его сейчас вам показать. Давайте еще раз попробуем. Если вы можете, как вы можете увидеть, эти драконы провалится на один блок вниз. Эм... Вот, вот воздушный дракон. Это воздушный дракон. Так, красава. А дальше и, и еще есть эндер дракон его можно не через яйцо, ну, ему можно и через яйцо, и через яйцо спавнер э, призвать. Вот. вот. так. Вот так он выглядит. Ну, стандартный эндер-дракон, только чуть-чуть маленький. И давайте сейчас сейчас призовем еще огненного дракона и на этом думаю закончим. Лава. Лава. Так. Нет, сейчас я, я приду сейчас. Так? Один. Нет, это не тот дракон. Но Огненного очень сложно призвать, так что ну потом посмотрите. Пока. Всем пока. С вами был Мистер Фокс. Пока.